Так, доброго ранку футбол. Ну, в общем, день побед был, да. Но тут есть о чем поговорить. Что я увидел? ФК Фавелы. Я их как ФК Шахтер не могу называть. Потому что это ничего не имеет общего с Шахтером. Я за Шахтер никогда не болел. Хотя на их матчи часто ездил. Потому что и Милан приезжал, и, и Севилья. Ну там многие хорошие Челси. Было на кого посмотреть. Но я им симпатизировал. У них был свой путь, свой почерк, лицо. Они меня приучили к тому, что э, футбол может быть красивый. Э, они меня приучили к тому, что с их командой люди продаются в лучшие кубы мира по 60 миллионов. И играют там потом. Ну, Фернандиня, например. <клес> да их много было. Человек. Вильям там и все остальные. Ну, мега звездами становились. Сейчас шахтер это гандон такой никакой. И тех, что они накупили, все равно надо арестовать и в клетке возить, как обезьяну. Это ФК Фавелы. Они вчера играли с говнищем, брейдабликом. И не то, что они там забили эти два гола вымучили. Бондаренко, вот я недавно слышал, в игре против Шахтера, Эм, вот этот э, Цветков, Квитков, он же Брошко. Э, перекрыл Бондаренко. Так как. А что? Бондаренко я перекрою. Он ФК Бухенвальд. Он ходит по полю, как вроде бы не кормили 30 лет. Он видит игру, но он медиафутбол. Бондаренко забил шикарный гол. Аплодисменты. Я закон люблю. Он никакой. Он мегатехничный, но мегатехничный для. Вот я хил, ну, что в концлагерях тоже ж футбол, я читал. В Дахау играли в футбол. И либо ты сделал что-то со своей физикой, либо заканчивай с футболом. При том, что забил красивый мяч. Кавы с молоком выпью за ваше здоровье. <кхе> в общем, разочарование полнейшее. Там сейчас цыганник восковские як подорваны орати, валяти. <кху> Плакать хочеться. Мені повезло ще видеть той шахтер з мотузолемом. Да. Вот это, это говно. <кху> в кафовело. І куан Элли отскакивал, ас... отскакивал, ему отскочила троечку. Аккуратненько положив мяч. Якщо так з Брейдабліком грати... <кху> Брейдаблік это вообще ні о чем. Я не знаю, что Орда Турана его выгоняет, но он мертвый. Вот этот, что перед этим был Пушич и Пушилич, он и то лучше был. Он культурный дядька. У него, что... У него же в Лиге Чемпионов еще играл против нормальных команд. Это вообще. ФК НКВД, они же Динамо Киев. Ну, они... мы должны понимать, что Динамо это общество было, которое убило десятки миллионов украинцев мы учим историю, павачи, мерзавцы, они носят, ну это эсэсовцы были, радянские. ФК НКВД. Я от Звинского отжидал больше, потому что я их не видел матч против Майнс 0-5, немецкой Бундеслиги, они играли на равных. Ну, вчера у них что-то случилось. Босняки это обычно жестко и умеют работать с мячом. Много боснийцев, одни из лучших игроков Европы. Ну, понятно, у них там сейчас смена поколений, но у них люди играют и сейчас там лидеры Аталанты и других команд Европы. Ну, вчера Зринские начали бодренько, но потом у них в ходе игры развалилась а средняя линия, фланги рухнули, а потом и центральная... Зона защиты и киевляне покуражились. Киевляне сейчас мертвее мертвых, но чуть-чуть ну, ожили, чуть-чуть ожили. Ну, то, что они вчера у этого Зринского молодцы, вообще молодцы. Но нету единомакиев, да. Этот Кабаев, они такие, они какие-то не видели, они бегают с такими прямыми спинами. Вот это была какая-то мультфильм, когда эти в водное поло играли деревяшки. Это же мультфильм с политическим подтекстом. Это когда сборная в Венгрии сражалась против сборной СССР, и Венгров там избивали. И потом мы сняли мультфильм, что они деревяшки. Вот у нас такие деревяшки бегают. Вот типа ФК Кабаева. Еще человека три бегала, таких деревянных. Ну, забили, да. Забили. Попов забил красивый гол. Claro. Девяточку, красивый. <клаг Sixani> <п coisas bekommen> Потом было, ну, думаю, может, 1-1 сыграет, 1-2-1. А они, видите, разошлись. Сюда у них был провал 20 минут у этого Зринского. Там у них главный тренер сборной Хорватии играл, по-моему, чудак. Миралем Пьянич у них, вот это даже, ну, Джека. Ну, у них, у них большие игроки, да. Герера потом замкнул проход, провал через фланг. Этот мне понравился, малый этот, черный, что на левом фланге бегал киевлян, Агунда. Его заменили, но он погоды не портил. Вышел вот этот, дурачок, Тиаре, но он на чистых мячах только играл. Потом Владислав Александрович Кабави, я не знаю, сколько ему, 100 лет, что его по имени-отчеству пишут. В Италии забил гол сразу же. В Потом Виталий Казимирович Буяльский, 67-й, вышел один на один. Долго думал, но забил. Даже Андрей Николаевич Ярмоленко, ладно, этот пусть будет Николаевич, забил. Ему Шапаренко дал хороший пас. И Владислав Бленуце, за которого дали 2 миллиона евро, тоже забил. В общем, подытожим. Селекция у киевлян говно. Вчерашняя победа вообще ни о чем не говорит. Кто хочет получить драйва, положительных эмоций, включите цыганка, тот будет баландеть. Он же скорострелка. Такие украинской мовы. Он скажет, что наш футбол начал выздоравливать. Так, Лигу Европы освещу. Какие-то матчи даже смотрел. Остановил от в 2-0, как я говорил. Мацен забил и Мален. Я думаю, будет 4-0. Виктория Фенербахче 0-0, как и говорил, не благодарите. Шутер хопнул Фейнор. Думал, ничейка будет, но выиграл. Сейчас шутер неплохий. Ференс Сварар смотрел. Силовой футбол <coughs> вертикальный. Там вот этот тренер знаменитый Кин, по-моему. Что лидер сборной Ирландии был. Ну, классный нападающий был. В лице, по-моему, играл. Они вертикалочку, колпаша. Кстати, Удогорец, вот я посмотрел Удогорец, они посильнее нынешнего шахтера в раза полтора. Поутолковая команда. там болгар почти нет. Там у Ферен в нападении эти мощные. Черные играют с Африки. Бамидале и Кейта под ним. И на замену такой же самый вышел. Потом Круз забил такой жесткий мяч, шикарный мяч забил Франциско Гомес из Удогорца. шикарный, посмотрите, по И они пропустили в самом конце контра, они могли еще забить, было бы 2-2. Ну на 88-й пропустили контратаку и Жозеф забил. В итоге 3-1. Как я и говорил, победит Ференцварашо. По Океан Бойс, мы там долго мучились. Ян бой сразу же стал в меньшинстве играть. Ну, там по, по, по делу, Красная была. Гигович. <coughs> До 55 минуты. Ну, а потом паук их начал рвать. Там сын этого Уческу тренирует. Бьянка, Гуакамукис, Константилиас и Рахман. Баба Рахман. <coughs> ну, Баба Рахман это, наверное, разганы. 4-0. Рейнджерс Рома в теме Добик вышел. Он играл вот эту э, девятку, которая принимала мяч. Он же толстожопый, развернуться не может. Но у него нет скорости стартовой. И он э, свояки раздавал. Сначала Суле забил э, после прострела. А потом на Лоренцо Перегрине э, Добик сбросил скваяк, свояка и тут забил. 2-0. Или он на мать Асасулес сбросил. По-моему, на мать Сосуле сбросил долбик. Но они его как бревно. Знаете, как ты играешь в миньку, лавки лежат, и лавку через свояка. Вот так и долбик. Даже один, его пару раз выводили на удар. У дубика проблема, вот у него был момент, сбоку открывается Суле, Зона такая, давай. Но он с правой ноги отдавать не может. Он одноногий. И он -то пока перестраивался, он уже жопа здоровая. в Момент упущен. Вот это этот долбик весь. Выпью кавы за ваше здоровье. Ну, как я говорил, Рома дернет рейнджерс. Рейнджерс не взлетал. Так. Динамо Загри получил от Сельты, не ожидал. Ну, сейчас пробегусь быстро по матчам. Базель, ФКСБ 3-1, молодцы Базель. Рванули. Но ФКСБ 10 играли. Цверна Звезда выиграла у Лиля, я говорил, что Доги проиграют. Ница получила от Фрайбурга, не ожидал. Утрех Порту 1-1, ну ок. Red Bull, Salzburg, Go, бахнул 2-0, молодцы. Митюан <coughs> бахнул Селтик, молодцы, не ожидал. Динамо Зари проиграл Сельте 3-0. Думал все-таки попыля. Там есть опытные ветераны у Динамо Мальме проиграл по Натинайка 0-1. Ожидаемо. <coughs> Штурм сыграл по нулям с Форестом. Думал Форест дожмет. Так. Виктория ФНР Бакче 0-0, как я говорил. Реал, Бетис, Леон. Леон вообще никакой вчера был. Реал, Бетис там по делу 2 вкинул быстро. И на ну, потом они играли в дыр, -дыр. Брага шикарный матч, вы веселый был Генком. Брага забивала, а потом Генк навалял им. И Брага побежал отыгрываться, а еще получил. В итоге 3-4. Ген, кстати, классно играет, запоминаем. <къех> Венка, полузащита вообще в полном порядке. Там, как обычно, японцы и черные. Болонья, Бран 0-0 не ожидал. Но Болонья играла десятером, карточку получили. Как Бран не обыграть в такой форме Болонья? Так. <къех> а там же таблица еще, да? таблица. Митюгант на первом месте, вот у вам и так. Фрайбург на втором, Ференсвараш на третьем. Сельта на четвертом, пятом Брага. На дне тель Мальме, Мальма, Ницца, Рейнджерс. Рейнджерс какая-то сильная команда была. Там была большая диаспора с Украины. Так. Сегодня еще футбола много. Начало пятничные матчи. Шкендрия Легиони 1-1, ну, то понятно. Кристал Пелос смотрел. Сазе Матита не забил пенальти. Ну, Кристал Пелос они силовые затолкали. Там же идет на весь штрафной, забегает 4 двухметровых и начинает долбить. 3-1. Шелбурн Дрита 0-1. Рая Валикана выиграл у Позани. Была перестрелка 3-2. Летела Рая Валикана. Ну, как я говорил, что выиграют. Линкольн Риека 1-1, Хэкен Страсбург 1-2, как я говорил, Страсбург выиграет. И не благодарите. Так, кто тут еще? Сам Свун Свор разбил <coughs> Хамрун 3-0, как я говорил. Майнс 0-5 выиграл у Ферентины 2-1, как я говорил. Но э, Сигма 1-2, Куб Слова 3 1 не ожидал. Кубс выиграл. <coughs> Слово в порядке команда. Спарта, Прага, Раку 0-0 не ожидал. Аек, Варнака, Абердин 0-0. Это дичь просто. Надо было выигрывать. <coughs> Цель, и Легия Варшава 2-1, как я говорил. Аека, Финны, Шемрак 1-1. что дочера вчера греки чудили. Шкендия, Ягиони 1-1. Линкольн, Риека 1-1. Рапид, <coughs> Университет Краева 0-1. Глаза на Амоне 1, 1 Так, табличку посмотрим. Сам Спун, Спор, первое место 9. Цели, да, российский проект в Словении. Неплохая команда там, кстати. 9. Майс 0-5-9. Вчера греки когда интересно так посливались. И киприоты. Так, Динамо Киев ушло с последних мест. На 24-е стали. Три очка. Ну, хорошо, что они вчера забили 6. Бо у них разница была дичь. Так, где там тот шахтер, господи? Шахтер. А не, не это. Я их неправильно ищу. Это фавелы. ФК фавелы. Шахтер на десятом. У них 6 очей. Ну да, они что, играли. выиграли на десятом. Ну и господи, может еще на третьем будут. Но ну, у них игры нет, но ну, это дичь просто. Ну. Увольняйте, меняйте. Сырну надо бородатого убрать. <coughs> и что это делать с этим? Так, УПЛ сегодня. Гранды наши, фиолетовые, эпицентр, оболонь, Бравар. Будет битва. <coughs> оболонь неуступчивая. Он ничейка, я думаю, наверное. Кудровка, Кавас, ковалевка о, битва будет. Кудровка дома, их там обвиняют в каких-то ставках или еще чем-то, да, ну, то баландеж. Ну, ближе ничья. Серия А, Пиза-Кремонеза сегодня. Да фиг его знает, ну и ближе ничья, Пиза будет дома умирать, им надо брать очки, ну, Кримонеза тоже в порядке. Такие силовая итальянская команда. Лига 1, кто на Франции сидит, сегодня классный матч. Париж, Рен. Париж сейчас в полном порядке. И Рен неплохие. Рен на 10, -м. Париж на 11 -м. соседи. Будет битва. Надеюсь на победу Парижа. Но у них тяжело, так матчи идут. Каждый матч рубка. Эльче, Реал, Соседат. Реал, Соседат, окажил, но Эльче дома тоже хороши. Ближе ничья. Немецкая Бундеслига, ну сложнейший матч Вердер Вольсбург. Ну, я так понимаю, Вердер все усилия приложит, чтобы 2-1 выиграть у Вольсбурга сегодня. Ну, а так, в принципе, все, все хорошо. Верим в лучшее. День прожили и кабанчиком крутимся.